Друзі, вітаю на Ютубі Української правди. Далі в форматі УПАЛІ будемо говорити про Грузію, так званий закон про іноагентів, який був ухвалений грузинським парламентом. Одразу долучаю до нашої розмови хаті Доканеза, представницю грузинської опозиції. Пані Доконець, ми вітання. Вітаю пані Даконаїдзе, Дивіться, яка історія. Звернув увагу на повідомлення від лондонської біржі, що після ухвалення закону про іноагентів... По перше, впали в ціні акції грузинських компаній, А mm -hmm. по-друге, трошки знецінилась грузинська валюта, і це певні одразу економічні наслідки. Це не про далекосяжні європейські перспективи. Це про те, що тут і зараз, на вашу думку, ця історія вона може підштовхнути можливо до більших протестів грузинське населення. А, ну, я думаю, что да, потому что консолидирована уже одна идея вокруг того, что геополитический курс и выбор, который есть у Иванишвили, то есть это в пользу России, так что все, конечно, добавляет, добавляет очень большую недовольство, то есть то, что есть у людей, особенно у молодежи. И, честно говоря, вот сегодня у нас была встреча, были, приехали министры иностранных дел, стран Балтии, еще Исландии, и у нас была очень такая хорошая встреча, и было заявление Еврокомиссии, то есть если Грузия, то есть большинство, они, будут, они примут закон, потому что сейчас это было третье чтение, президент будет ветировать, а вы знаете, потом они постараются преодолеть света, я думаю, что они стараются уже э, преодоление, то есть э, подготавливаются. Я думаю, что никаких э, перспектив с евроинтеграцией у Грузии не будет. Ну, чтобы вы понимали, то есть э, э, все этого понимают. И, честно говоря, мои многие международные друзья задавают вопрос, вот Почему же? Вы же получили там статус кандидата, у вас же есть виза либерализация и так далее, и так далее. Честно, для меня с 2012 года все ясно, что он пророссийский олигарх, который заработал очень много денег в начале 90-х в России и так далее. Но вот после полномасштабной агрессии Российской Федерации в Украине все было уже ясно. То есть Иван Швели, грузинская Амрия заняла очень не антиукраинскую позицию, антизападную. не То, что все Мос... хотят в да, то, да, что да. Все, то, что все хотят тянуть в Грузию войну, что существует такая глобальная партия войны. В общем, ну это все как бы конспирация, и все это как бы он хочет монополизировать власть, хочет достигнуть конституционное большинство в 2024 парламентских выборах. Для того щоб брати э, конституційний amendment 78 восьмої, який говорить, що Грузія дола стати частиною Євросоюзу і НАТО. А, пані Доканів, тоді в мене питання, чому на вашу думку э, точніше так, наскільки однорідна в, в своєму голосуванні грузинська мрія? Чи там, можливо, є внутрішні сили, які не повністю погоджуються з цим рішенням, і вони якраз і зважають на позицію Сполучених Штатів та Європи, бо я бачив якраз. Брифінг <ріфінг> Сполучених Штатів Карін Жан П'єр вона сказала про те, що, можливо, навіть своє ставлення Сполучені Штати фундаментально переглянуть щодо Грузії. Ну, ви знаєте, Іван Ішорі вже у власті 12 лет. Тобто, он впоследствии в этот парламент собрал своїх очень таких. близких и не только близких, но людей, которые будут подписывать на все. То есть, например, там по например, там глава парламента, которые вообще никакую, никакую политическую, то есть индивидуальность они же не имеют, они никакого политического места не имеют. Они люди, которые даже, даже не были в оппозиции при власти Саакашвили. То есть они люди, которые никто, политические никто. Так что, конечно, они потом они вовлечены в коррупционных схемах, они вовлечены в липтократию, олигархию. Конечно, вот, есть монолитность, которая то есть позволяет ему, чтобы они все проголосовали. Единственное, что будет реально очень большим ударом, то есть это два фактора. Первый фактор – это грузинский народ и мы боремся и будем бороться, потому что за нами стоит наша Родина, и вообще у нас одного пути нету, мы теряем Грузию. И второе, это санкции, международные санкции, которые очень важно, чтобы были против Иванишвили, против вот этих людей, которые, которые проголосовали за, 8, за вот русский закон, это 84 человек, потому что, вы же представляете, что они хотят втянуть Грузию в российскую бензину, но самое важное то, что они имеют а, очень большой, хороший капитал на западных странах. Их дети учатся в Соединенных Штатах, их, я не знаю, члены семьи учатся в Евросоюзе. То есть у них, они то есть, получают все бенефиты от, от Евросоюза и Штатов. Они хотят для наших детей абсолютно другой жизнь, но они отпустились в свою Свою радню, то є э, на запад, так що что важно, щоб дуже координіровані санкції пані доканице. А ви впевнені в ефективності цих санкцій? Я просто згадую історію з представником російського олігархату, які тим не менш себе в принципі в Європі достатньо комфортно почували. Це можна зробити такий висновок навіть з розслідувань української правди. Ну, опять-таки же, я говорю, что надо очень жесткие санкции. Кстати, честно говоря, вот это и есть ошибка Запада. В 2008 когда еще Грузия стала, ну, на нас, когда напала Россия, это Грузия была первой до Украины, тогда мы говорили, что надо очень серьезно вовлеченность, вовлеченность, вот как бы санкции, я не знаю, чтобы не было инфильтрованность такой, такого масштаба в Грузии и в Украине, тогда никто ничего не сделал. Потом уже была аннексия Крыма, тогда еще никто ничего не сделал. То есть тогда было, вы, вы помните, да, мы все очень кричали и шумели, что там Nord Stream 1, 2 — это серьезная проблема для Украины и для нас, да, для региона. А сейчас так получилось, что уже 2012 -го я говорю нашим партнерам, что Иван это не человек, который реально хочет, чтобы влияние запада увеличилось в регион он хочет то есть чтобы сохранить власть но конечно чтобы сохранить власть иными путями так что я думаю что да были ошибки то есть у запада тоже но сейчас надо очень серьезно кроме кроме каких-то громких заявлений надо чтобы было очень серьезное действие потому что грузинский народ должен э, почувствовать что Евросоюз это не только как бы я не знаю, там бюрократическая какая-то вот э, организация, но это идея, которая тоже поддерживает грузинский народ. Да, они поддерживают, но надо, чтобы были реальные действия против тех, которые, которые реально действуют против боли народа. А, пані пані доканиці, дивіться, яка історія, коли ми кажемо про що про закон щодо іноагентів, так званий закон, що він калька з російського, коли ви кажете, що Іванішвілі це все ж таки людина, яка. В'язана так чи інакше з Росією. Я просто згадую ту опозицію, яка була в Україні. Вона себе навіть так ототожнювала з певною російською владою. Якщо ви згадаєте, там вони їздили до них в Москву, Вони були на спільних брифінгах. Вони з ними фотографувалися, були спільні офіційні відео. А тут я бачу, що і Дмитрій Пісков. речник Путина, комментирует ситуацию вокруг Грузии. Представители да, да. Грузинской МРИ, они ну, так себя да. от, от, з с россиянами, или Ну, Вы знаете, наверное, что Соединенные Штаты санкционировали нашего бывшего генерального прокурора и Назвали его агентом влияния Российской Федерации. Не было даже ни расследования. То есть вся Грузинская мрия Показала, показала, что они вообще-то скрывают его, вообще-то покрыли, и, честно говоря, система защищает его до сих пор. А, инфильтрация очень большая, конечно. Ну, например, сейчас там сам Иванишвили очень хорошие отношения имеется с Тушенковым, это Абикард, который про было несколько таких фактов. Uh, телефонного разговора. Сами они, то есть я знаю, что у них есть связь, которая, например, даже официальный там формат Абашидзе Карасина, который существует с 2013 -го года, когда они пришли в власти. Так что я думаю, что, смотрите, если там вы спрашиваете, почему, что Почему так происходит, что они говорят, что хотят в Европу, но все равно как бы вот вы говорите, что они про российские. Ну вы помните, что Янукович изначально тоже был поевропейским, да, то есть он сказал, говорил, что я хочу там интегрировать Украину там, а потом он начал уже говорить про суверенную демократию, да, точно точно же самая лексика, которая есть у Иванишвили. И я думаю, что опять -таки же я думаю, что книжка одна вот тех людей, которые склонны к авторитаризму, то есть и хотят, чтобы Грузия стала новой Беларусь. Да, ну не абсолютно у них другое настроение, но самое главное, что мы должны консолидировать свои силы и просто реально им показать, что народ тут, а они там. Посмотрим. Я не знаю, какие будут сценарии, но самое главное, чтобы люди протестовали, и особенно молодежь. Их избивают, арестовывают, но они стоят. После того, как вы говорите, будут будет накладено вето президентки Грузии, как, на вашу mm -hmm. думку, дальше будут развиваться события? А, ну, они станут, наверное, ну, они проголосуют против этого, и потом уже они будут ликвидировать всех НГО. Ну, важно, чтобы, если не будет протеста, если будет протесты и большие, я уверена, что будет, то они должны заплатить очень большую цену. Так что посмотрим. Эти митинги протеста не организованы ни одной политической партией. Это активисты, молодежь, студенты. Так что я думаю, что очень важно, чтобы мечта Иванишули понимал, что в Грузии есть новое поколение, которое родилось и выросло по свободной Грузии. То есть, да, это не Беларусь, несмотря на то, что у меня очень много людей знакомых, хороших людей, которые убежали от режима Лукашенко. Но это не Беларусь, это Грузия, и это страна, которая очень много, очень много боролась для того, чтобы стать частью Европы. Таня Даканаидзе, дякую вам за эту разговор для глядачей Украинской правды. Нагадаю, что это была Хатя Даканаидзе, представитель... Слава! Хатя Даканаидзе, представниця грузинской оппозиции, была гостем ютуб YouTube-канале Украинской правды.